Гарик, три идеальные песни для караоке. «Прощай, моя луна», «Добрый вечер, гном», «Матушка земля». Не успел даже понять вопрос. Кто поет песню «Добрый вечер, гном»? Маликов. Да. А может быть, закажем Сергею Жукову песню «Добрый вечер, гном»? Слушай. Старое звучание. У нас просто здесь была игра, надо было за 3 секунды быстро ответить на вопрос. Ну, за 3 секунды. И он мне задает вопрос. Какие самые известные песни в караоке? А там 3 секунды. И у меня мозг выдает «Прощай, моя луна», «Добрый вечер, гном» и «Матушка земля». Боже мой. Да, да. И мы решили написать песню «Добрый вечер, гном». Я готов вам помочь написать. «Добрый вечер, гном». В новогоднюю ночь. Хорошо. Все. А так легко пишется песня? Да. Вот так делаешь перед ртом?